страшно радостный и близкий мне пример. Ты все мне чудишься, о царственный Бодлер, любовник ужасов, обрывов и химер. Ты павший в пропасти, но жаждавший вершин, ты видевший лазурь сквозь тяжкий желтый сплин, ты между варваров заложник, властелин. Ты знавший женщину, как демона мечты, ты знавший демона, как духа красоты, сам с женской душой, сам властный демон ты. Познавший таинство мистических едов, понявший образность гигантских городов, поток бурлящийся, рожденный царством льдов, ты в чей богатый дух навек перелета, в одну симфонию трикратная мечта, благоухание и звуки, и цвета. Ты дух, блуждающий в разрушенных мирах, где привидение друг в друге будет страх. Ты черный, призрачный, отверженный монах. Прибудь же призраком навек в душе моей. С тобой дай слиться мне, о мах и чародей, чтоб я без ужаса мог быть среди людей.